Куда вы любите, что нашли? Шишки отстреливаются. Да, попал! Я попал! Я попал! Ой, блин, падает! Давички падают, нужны еще побольше. У Вадика Кемер поет овчарку уголовную. Не шмарили дичь. А как мышка, кавырнишку грызет хвосты. Да он не умеет почти ничего. Хозяина любит и только всего. Отличная выдалась нынче погода, как много веснушек, как много народа, как много мальчишек, девчонок, июньской жарой закопчен. Горланят мальчишки, охотят девчонки, а так понуро.